Ураганный ветер и 12-метровые волны обрушили сегодня на Камчатку и Курильские острова. Туда дошел тайфун, который уже прокатился по Японии, учинив там огромные разрушения. С продвижением к российским берегам он стал значительно слабее, но все равно объявлено штормовое предупреждение. Скорость ветра на юге Камчатки достигает 45 метров в секунду. Порывы до 40 метров в столице края. Отменены занятия в младших классах. Людям рекомендовано без особой необходимости не покидать дома. Приостановлено воздушное сообщение. Еще в самом начале шторм стал причиной аварии по меньшей мере 2 судов. 100-метровый теплоход выбросило на камни, он получил пробоину. Второй корабль сел на мель. Их команда, по последним данным, в безопасности.